замучил кашель и таблетки уже не помогают, тогда возьми чай Байкал, легкое дыхание. В состав входит липа, кусочки яблока, мяты, цветки ромашки и душицы. Чай прекрасно помогает при кашле и особенно актуально для курильщиков, потому что у курильщиков уже бронхит курильщика, и таблетки тут не помогут. Зато чай легкое дыхание это сделает.